London, Лондон, январь 1943 года. Германские подводные лодки. Глубоко под Уайтхоллом находится засекреченная военная резиденция премьер-министра Уинстона Черчилля. Железные гробы. Это святая святых британского правительства в годы войны. Здесь, в этой комнате, Черчилль руководил заседаниями Комитета по борьбе с подводными лодками. Уничтожение немцами торговых судов, идущих через Атлантику, вдвое сократило поток грузов из Соединенных Штатов Америки. По прямой телефонной линии, идущей за океан, Черчилль обсуждал сложившуюся ситуацию со своим ближайшим союзником Франклином Рузвельтом. Битва за Атлантику была самым долгим и самым важным сражением всей Второй мировой войны. От ее исхода зависел исход любой кампании на любом театре военных действий. Если США и Британия намеревались вторгаться в Европу и оккупировать Германию, то прежде всего они должны были одержать победу над подводными лодками. Оба государственных деятеля были обеспокоены ситуацией. Они встретились в Касабланке и в течение 10 дней обсуждали имеющуюся проблему. Конференция в Касабланке, произошедшая в 1943 году, определила борьбу с подводными лодками Германии в качестве основного направления деятельности союзников. Это, безусловно, имело смысл, поскольку до тех пор, пока в Атлантике действовали вражеские подводные лодки, не было нельзя обеспечить безопасное и бесперебойное движение конвоев, перевозящих войска и грузы. Вторжение на европейский континент и победа на гитлеровской Германии оказывались невозможными. Пока Объединенный комитет начальников штабов разрабатывал стратегию, уничтожение немецкими лодками торговых судов достигло рекордных отметок. За первые 3 месяца 1943 года волчьи стаи практически перерезали сообщения между Британией и Северной Америкой. За первые 20 дней марта в борьбе против союзных конвоев германские подводные лодки потопили свыше 500 000 тонн. В британском адмиралтействе считали, что страна находится на грани поражения. Если конвойная система не действует, то что тогда действует? Как Британия может поддерживать свое существование? Тогда считали, что если система конвоев отпадет сама собой ввиду потерь, Атлантика окажется закрыта для союзных кораблей. Это будет автоматически означать поражение в войне. Выпуск подводных лодок достиг своего пика. Дёнец и командиры подводных лодок были уверены в успехе. Тогда мы считали, что война может быть завершена в 1943-1944 году, потому что Англия будет вынуждена капитулировать. Мы участвовали в величайших сражениях против конвоев. В апреле 1943 года боевой дух был высок как никогда, потому что к тому времени были достигнуты ощутимые успехи. Мы были уверены, что в следующем году Англия останется без снабжения, война закончится, и мы все отправимся по домам. Казалось, что командующий подводным флотом адмирал Дёнец, благодаря своему железному руководству и отваге своих офицеров, уже держит победу в руках. Но противоречивый характер подводной войны снова менялся. И Дёнец этого не видел. У германского командования был, если так можно выразиться, романтический взгляд на войну. Там преувеличивалась роль человеческого фактора. Считалось, что если моряки прекрасно подготовленные, их боевой дух на высоте, то они скорее одержат победу, нежели те, кто обладает численным превосходством или же лучше оснащен. Битва за Атлантику вовсе не сводилась к противостоянию экипажей подводных лодок с одной стороны и самолетов и кораблей с другой. Это было сражение ученых и новых технологий.
На первом месте среди научно-технических достижений оказался радиолокатор. В начале войны это новое изобретение представляло собой большие наземные установки. Вскоре размеры радиолокатора удалось уменьшить. Этот процесс продолжался, и они устанавливались на кораблях и самолетах. Вспоминает ученый сэр Бернард Лоуэлл. С началом войны многих ученых, в том числе и меня, привлекли к работе над радиолокатором. Преобразование систем, работавших на длинных волнах около 60 метров, только начиналось. Появилась идея устанавливать их на самолеты. В мою задачу входила установка нового радиолокатора на бомбардировщик «Гудзон» для берегового командования с целью использования самолета против подводных лодок. Радиолокатор, работавший на метровых волнах, стал средством поиска подводных лодок на поверхности океана. Их экипажу удавалось застигнуть врасплох. Вспоминает Курт Петерсон, командир У-541. Самолеты появлялись из сплошной облачности и находили нас. Они могли нас видеть. Остается только одно. Они пользовались радиолокатором. В штабе оперативного руководства отказывались этому верить. Там не верили нашим донесениям. Реакция ответственного лица, капитана Мекля, была примерно такой. Такую маленькую подводную лодку обнаружить при помощи радиолокатора невозможно. Несмотря на первоначальный скептицизм, немцы довольно быстро ввели ответные меры. Они сконструировали несложный приемник. Он получил название METAX и был способен улавливать радиолокатор, работающий на 1,5-метровых волнах. Когда его удалось обнаружить, лодка сразу же погружалась. Когда мы смогли ознакомиться с работой этого устройства, то индикация на экране, точнее ее изменение, было совершенно очевидным. Таким образом, у немцев появилась возможность обнаруживать наши самолеты. Затем, благодаря новым открытиям ученых из Бирмингема, Рэндла и Бута, была получена возможность работать на волнах длиной 10 сантиметров. Они изобрели магнетрон, который сегодня является составной частью микроволновой печи, имеющейся в каждом доме. Тогда он стал одним из важнейших изобретений военного времени и дал возможность свободно обнаруживать подводные лодки на поверхности воды. Сантиметровый радиолокатор устанавливался в самолеты берегового командования. Этим занимался сэр Бернард Лоуэлл и его группа. За очень непродолжительное время вся система была разработана и установлена. Тогда с ней работали молодые ученые. Они сделали немало выдающихся открытий. Через несколько месяцев самолеты, оснащенные новым радиолокатором, поднялись в воздух. При помощи нового оборудования можно было обнаруживать подводные лодки по ночам, когда они поднимались на поверхность для зарядки аккумуляторов. Хотя союзные самолеты теперь могли обнаружить лодки в полной темноте, атаковать их и топить не удавалось. В 1942 году появился прожектор Ли, названный по имени автора идеи, командующего авиакрылом Ли. Прожектор устанавливался под крылом самолета и поворачивался в соответствии с показаниями радиолокатора. Он освещал подводную лодку, обнаруженную радиолокатором, в полной темноте на поверхности океана. Мной была сформирована 172-я эскадрилья. Мы занимались подготовкой новых экипажей. Они летали на Веллингтонах, оснащенных прожектором Ли. Самолет обнаруживал цель при помощи радиолокатора. Затем он снижался на высоту около 70 метров, и в этот момент включался прожектор Ли. Он направлялся на цель, и ее было видно как днем. Оператор прожектора продолжал освещать лодку. Самолет опускался на высоту примерно 15 метров, и глубинные бомбы сбрасывались на нее. Впервые самолеты берегового командования получили возможность атаковать вражеские подводные лодки и днем, и ночью. Новый радиолокатор стал устанавливаться на корабле охранения. Это произошло в 1942 году. Тип 271 стал первым действующим морским радиолокатором в мире и дал возможность кораблям охранения обнаруживать подводные лодки на поверхности воды. Появилась еще одна система поиска лодок. О ней немцы не знали вообще ничего.
Она получила название HAFDAF от сокращения слов «высокочастотная радиопеленгация». Она обнаруживала лодки по их радиопереговорам с базой. Вспоминает Черри Фишер. Высокочастотная радиопеленгация внесла значительный вклад в наш успех в битве за Атлантику. Корабли охранения могли улавливать радиопереговоры лодок, преследующих конвой. Например, лодка выходила на связь, если обнаружила нас. Она всплывала на поверхность и выходила в эфир. На наших кораблях были установлены приемники, которые настраивались на их частоту. Показания приемника демонстрировались на экране. И как только лодка выходила в эфир, на экране прибора появлялась прямая линия. Здесь же находился встроенный гирокомпас, и оператор мог определить по пеленгу, откуда ведется передача. Нам оставалось только держать указанный курс, и мы уходили точно на лодку. Если она успевала уйти под воду, мы вели поиск гидролокатором и сбрасывали глубинные бомбы. Вклад высокочастотной радиопеленгации в победу в битве за Атлантику невозможно переоценить. К сожалению, об этом редко упоминается. Состязание союзных и немецких ученых в изобретении новых устройств, ставящих противников в тупик, оказалось главным фактором, влияющим на исход подводной войны. То же самое касается и промышленного выпуска новой техники. Возможность промышленности США осуществлять поточный выпуск любых изделий оказалась решающей. Особенно отразилось в битве за тоннаж, где противник поставил целью топить торговые суда быстрее, чем они спускались на воду. В 1940 году в США было построено 54 корабля. Через 2 года их было уже 746. Решающим вкладом Соединенных Штатов стала организация массового спуска на воду торговых судов определенного стандарта. Этот класс получил название «Либерти» — «Свобода». Они строились в огромном количестве, потому что битва за Атлантику, по сути, велась на истребление. Другим не менее выдающимся вкладом американских судоверфей в победу стал массовый выпуск кораблей охранения. Это касалось не только небольших кораблей. В конце 1942 начале 1943 года были построены первые эскортные авианосцы. Они несли всего несколько самолетов, которые могли сопровождать конвой. Это означало, что теперь у каждого конвоя есть свое воздушное прикрытие. Почти все они были кораблями американской постройки. Появление эскортных авианосцев полностью изменило весь ход подводной войны. Теперь конвои были обеспечены воздушным прикрытием постоянно на протяжении всего пути. Вспоминает контр-адмирал Терри Логран. Преимущество в битве за Атлантику было на стороне подводных лодок. Если мы могли обеспечить воздушное прикрытие конвоев по Атлантике, преимущество переходило уже к нам. Сначала появился так называемый торговый авианосец. На танкеры или корабли, перевозящие зерно, устанавливалась самая примитивная полетная палуба. На ней располагались несколько бипланов Swordfish. Попробуйте представить себе, что такое Атлантика в разгар зимы. И как в такую погоду летать на авоське, так мы прозвали этот самолет, подниматься в воздух с палубы авианосца. Но у нас хватало энтузиазма. Мы не собирались подпускать конвою вражеские подводные лодки. Если с них видели авоську и подвешенную внизу торпеду или бомбы, то понимали реальность угрозы. Этого было вполне достаточно, чтобы заставить лодку уйти на глубину. Превосходство в воздухе обеспечило достижение еще одной цели. На Ньюфаундленде и в Исландии базировалось все больше либерейторов. Они, наконец, перекрыли черную дыру в центре Атлантики. Район, где подводные лодки всегда успешно действовали против конвоев. В мае 1943 года пришло время решающего сражения между уверовавшим в себя подводным флотом, окрыленным мартовскими успехами, и силами союзников, постепенно добившимися тактического и технического превосходства.
В мае произошел один из самых драматичных поворотов в ходе Второй мировой войны. Опыт, набранный экипажами кораблей охранения и самолетов, конечно же, новые технологии. Радиолокатор в море и в воздухе. Высокочастотная радиопеленгация. Самолеты, такие как Liberator. Все это обеспечило союзникам техническое превосходство. В начале мая 1943 года наш конвой был окружен 32 подводными лодками. В течение нескольких дней и ночей было потоплено 18 кораблей. Но точно такая же судьба постигла и 5 подводных лодок. Только в этом месяце немцы потеряли 41 подводную лодку, а союзники — всего 36 танкеров и грузовых судов. Вскоре через Атлантику без потерь прошли 100 кораблей. Они доставили продукты и боеприпасы. Этот месяц стал решающим. В конце мая адмирал Карл Дёниц, командующий германским подводным флотом, отозвал свои лодки с конвойных трасс. Мы поняли, что война на море совершенно изменилась, и нам пришлось пересматривать свои планы. Дёниц занимался этим уже не только как командующий подводным флотом. В начале 1943 года Гитлер назначил его командующим германским флотом. Он переехал в Берлин. Его штаб размещался в отеле «Штайнплац». Оттуда он по-прежнему руководил подводной войной, но уже на расстоянии. Он уверял своих офицеров в том, что уход из Атлантики — это временное явление, тактическое отступление, но никак не поражение. Он обещал модернизировать их лодки 7-й серии. Их будет еще больше. По приказу Гитлера выпуск подводных лодок был снова увеличен, достиг рекордной отметки — 40 штук в месяц. В штабе были полностью уверены в том, что для успешного завершения войны вполне достаточно лодок типа 7С. Они сосредоточились на выпуске этого типа лодок и не делали ничего для его серьезного усовершенствования, для того, чтобы он отвечал совершенно новым, сложившимся к тому времени условиям. Были сделаны заказы на строительство огромного количества этих лодок. Когда появление авиации изменило всю ситуацию, мы не оказались к этому готовыми. У нас не было новых лодок, новых проектов, соответствующих произошедшим изменениям. Позднее Дёниц был вынужден все-таки уделить им внимание. Это здание в Берлине стало штабом, где велась работа над одним из проектов особой важности для Германии. По приказу Дёница разрабатывалось совершенно новое поколение подводных лодок с учетом новейших технических достижений. Они должны были лишить эффективности все имеющиеся у союзников средства борьбы. Союзники готовили свой секретный удар. В Блэчли-парке к северу от Лондона размещалась засекреченная группа, занимавшаяся расшифровкой кодов. Они тихо и незаметно работали в этих зданиях и бараках. В конце 1942 года им удалось подобрать ключ к новому германскому военно-морскому шифру «Энигма». В машину был добавлен еще один барабан, и в течение 9 месяцев не удавалось ничего сделать. Это достижение стало одним из главных успехов всей Второй мировой войны. Теперь до самого конца войны в Блэчли-парке могли читать секретные радиограммы, которыми обменивались подводники со своим штабом. Некоторые из командиров подозревали, что содержание их радиограмм становится известным противнику, но в штабе начисто отвергали такую возможность. Немецкие шифровальщики и военное руководство были совершенно уверены в том, что подобрать ключ к «Энигме» невозможно. Хотя зачастую факты свидетельствовали в пользу именно такого вывода. Они считали, что должно быть какое-то другое объяснение, что это все чепуха. Германское военное руководство было полностью уверено в том, что расшифровать «Энигму» нереально. Исходя из этого делались выводы и принимались решения. На самом деле, его можно расшифровать за день или за два, если удастся захватить все материалы или хотя бы несколько страниц с положениями барабанов.
Но они считали, что постоянное чтение противникам секретных радиограмм невозможно. Они отталкивались именно от этой идеи, последствия были соответствующими. В конце сентября 1943 года подводные лодки снова были брошены в Атлантику. И начали очередное наступление. Дёнис пошел на временные меры. На лодке типа 7С были установлены зенитные орудия для борьбы с самолетами противника. Они были вооружены новыми акустическими торпедами, реагирующими на шум корабельных винтов. Они снова надеялись преградить путь союзным кораблям. У Дёница еще оставался материал для пропаганды. 48 вымпелов на перископе. Каждый обозначает потопленное судно. Вольфганг Лют возвращается в Бордо в октябре 1943 года, после рекордного по продолжительности боевого похода в Индийском океане, который длился 7 месяцев. Это достижение сделало вторым асом по потопленному тоннажу после Кречмера. Он получил высшую военную награду гитлеровской Германии — бриллианта к уже имеющемуся рыцарскому кресту с мечами и дубовыми листьями. Поход стал настоящим испытанием для Люта и его экипажа. Как эти маленькие лодки могли уходить так далеко от своих баз и выполнять такие задания? До сих пор по этому поводу ходит очень много слухов. Как они добивались таких успехов? Как умудрялись дозаправляться топливом из подводных танкеров, лодок снабжения, которые они сами прозвали «дойными коровами». Дозаправка происходила прямо в Атлантике. Только благодаря этому подводные лодки смогли зайти так далеко. Дойные коровы обеспечивали их торпедами, провиантом, в том числе свежеиспеченным хлебом и прочими необходимыми припасами. На борту лодок снабжения находились врачи. Иногда они делали операции раненым подводникам. Лодки снабжения оказывали большую помощь боевым подводным лодкам. Дойные коровы были специально разработанными лодками снабжения. Они вдвое превышали в размерах лодки 7 серии и появились, когда война переместилась к восточному побережью США в 1942 году. Стоило потопить одну дойную корову, и много боевых лодок останутся на голодном пайке. Союзники быстро это поняли. В Блечли-парке смогли точно определить время и место встреч лодок, расшифровывая их радиограммы. Получив всю необходимую информацию, американские эскортные авианосцы отправились на поиск дойных коров. Они должны были потопить их. Это событие означало настоящий переворот в ходе военных действий. Впервые союзники не защищались, а атаковали. Информация, полученная из Блечли-парка, использовалась с наступательными целями. Начать военные действия против врага и нанести ему удар в самое больное место. Мы нарушили весь ход операций подводных лодок. Теперь они не могли достаточно долго находиться в море, потому что не было возможности дозаправляться топливом. Кроме того, вместе с дойными коровами было потоплено 14 обычных лодок, которые в этот момент как раз заправлялись. Для Дёниса это стало настоящей катастрофой. Вся система дальних походов его лодок была полностью разрушена. Кроме того, не с лучшей стороны показывали себя новые акустические торпеды. В ноябре Дёнис был вынужден во второй раз увести свои лодки с конвойных трасс и снова отправился в свое логово зализывать раны. Тактика, точно так же, как и новые технологии, совершенно изменила подводную войну. Создавались ударные группы из военных кораблей, которые охотились на подводные лодки. Лучшим стал капитан Королевского флота Джонни Уокер. Его группа отправила на дно больше подводных лодок, чем любая другая, а именно 28. Уокер действовал агрессивно и атаковал противника. Он не защищался и не ждал, пока появится противник. Он сам искал его. Нам не нужно было оставаться рядом с конвоем. Нашей задачей было топить подводные лодки. Уокер целиком посвящал себя своему делу. Он был грамотен технически и жесток. Он разработал свой собственный метод атаки на лодку, которая пытается спастись, уходя на глубину и сохраняя тишину.
Один из сторожевых кораблей его группы поддерживал контакт с лодкой при помощи гидролокатора и контролировал ситуацию. Другой внезапно подходил туда, где находилась лодка, и сбрасывал глубинные бомбы. В конце января 1944 года мы отправились в поход и потопили 6 подводных лодок. Когда мы вернулись в Ливерпуль, нам устроили торжественную встречу. Там был весь персонал базы, сотни женщин из вспомогательной службы, много моряков. Все радостно приветствовали нас. Мы сошли на берег. Там нас ждал первый лорд Адмиралтейства Александр, который специально приехал, чтобы встретить нас. Он произнес речь, в которой сравнивал наши достижения с выдающимися подвигами английских моряков в прошлом. У нас на борту были пленные. Я не знаю, что они думали, когда увидели тысячи людей, приветствующих нас. Я этого никогда не забуду. А радость была недолгой. Окер внезапно скончался от удара, не выдержав постоянного напряжения охоты на подводные лодки. Его экипаж горел желанием отомстить. Когда Окер умер, это стало уже личным делом. Этот выдающийся человек, которого так любили его люди, а всего на 6 сторожевых кораблях их служило 1000, умер. Естественно, по вине немцев. И даже сегодня трудно отбросить эту мысль. Мир без него стал другим. Войну на море можно рассматривать по-разному. Относиться к ней романтически. Или сводить все исключительно к статистике. Рассматривать корабли как шахматные фигуры на доске, независимо от бурь и штормов. Тем не менее, значительные человеческие жертвы остаются фактом. Достаточно посмотреть на обгоревших моряков из экипажей торпедированных танкеров, услышать их рассказы, увидеть выловленных из воды людей, в чьих легких полно нефти и соленой воды, увидеть людей в шлюпках и на плотах, которых нельзя взять на борт, потому что конвой не может останавливаться. Их больше не увидишь никогда. Это война, которая является жестокой и нарушает общепринятые морально-этические нормы. Война — это грязное дело. Она приносит беды и страдания. Пропаганда союзников создала жуткий образ немецких подводников, изображая их хладнокровными убийцами, как в этом фильме «Война в Северной Атлантике» с участием Хамфри Богарта и Раймонда Мэйси. Во время войны есть только черный и белый цвета. Именно по этой причине все плохое, все, что могло вызвать ненависть и отвращение к этому виду оружия, все это в полной мере использовалось пропагандой союзников. Общественное мнение находилось под впечатлением жестокости противника. Расстрел уцелевших моряков в воде считался обычным делом. Но оказывается, что такой случай был один-единственный за всю войну. Это доказал военный трибунал. Немецкие подводники вели себя в соответствии с неписанными морскими законами, как люди должны вести себя в море, а также в соответствии с нормами международного права. Зафиксировано немало случаев, когда они останавливались, чтобы оказать помощь уцелевшим морякам в шлюпках.
Они делились с ними водой, припасами и сообщали курс на землю. Дионис знал об этом и испытывал смешанные чувства. Он понимал, почему его командиры поступают именно так, а не иначе. Но при этом они подвергают себя и свои лодки серьезному риску. Ситуация стала критической после того, как У-156 потопила британский пассажирский пароход «Лакония» в Южной Атлантике. Лодка всплыла на поверхность, и ее командир Вернер Хартенштайн обнаружил, что большинство пассажиров — это итальянские военнопленные. По своей собственной инициативе он начал спасать тонущих людей. Не только итальянцев, а всех, кто был на борту. Он отправил радиограмму в Германию Дёницу, сообщая о своих намерениях. Вспоминает доктор Тони Ладж, один из пассажиров «Лаконии». Вечером подводная лодка, которую мы периодически видели, догнала нас, и мы узнали, что ее командир Вернер Хартенштайн по своей собственной инициативе организовал спасение уцелевших. Причем не только итальянцев, которые были его союзниками, но всех пассажиров вообще. Лодка находилась рядом с нами. Положение казалось угрожающим, ведь это был враг. Невольно он сумел зародить нас страх. Дёнис одобрил решение и отправил на помощь другие лодки. Он также добился сотрудничества правительства Виши и попросил отправить спасательные суда из порта Дакар. Они должны были встретиться с подводными лодками и взять на борт потерпевших. У-506 была одной из двух лодок, посланных на помощь Хартенштайну. Вспоминает Экхард Эшерхаус. Мы получили радиограмму. Нам было приказано встретиться с Хартенштайном и принять участие в спасательной операции. Мы взяли на борт англичан и итальянцев. Мы накормили их, дали воду и даже раздали сигареты. У нас на лодке находилось 180 итальянцев, а также 250 англичан, мужчин, женщин и детей. Больше мы взять уже не могли. Во время операции в небе появился американский бомбардировщик. Он сделал круг над одной из лодок и радировал на базу, запрашивая указаний. Затем он улетел и через некоторое время опять вернулся. Ему было приказано атаковать лодку, несмотря на то, что на ее палубе находились люди, а на буксире шли спасательные шлюпки. Либерейтор сбросил 2 глубинные бомбы. Наши лодки были деревянными. Одна из них попала под удар и была разбита. Погибла половина находившихся в ней людей. Около 30 человек. Те, у кого было достаточно сил, вскарабкались на перевернувшуюся вверх дном шлюпку. Нам было страшно. Я помню, в каком ужасе я находился в тот момент. Самолет продолжал сбрасывать бомбы, делая заход за заходом на цель. Хартенштайн разместил над палубным орудием белое полотнище с красным крестом. Все это время Хартенштайн и его моряки даже не сделали попытки подойти к своим зенитным орудиям и пулеметам, которых было предостаточно. Они не сделали этого, даже несмотря на то, что бомбардировщик пролетал очень низко и совсем рядом. Я думаю, что подбить его не составляло никакого труда. Атака с воздуха заставила все 3 лодки прекратить спасательную операцию. Большинство потерпевших было спасено французскими вишистскими кораблями, пришедшими из Дакара. Тони Ладж провел 40 ужасных дней в дрейфующей спасательной шлюпке, только потом его спасли. Экхард Шераус был ранен в руку во время спасательной операции. Он не вышел в море на следующее задание. Ему повезло. Его лодка вместе со всем экипажем
экипажем была потоплена у Тринидада. Две другие лодки постигла та же судьба. В следующем походе лодки У-156 Хартенстайна и У-506 Вудмана были потоплены вместе с экипажами. Я могу только с благодарностью вспоминать Вернера Хартенштайна, командира У-156, который спас мне жизнь, а также жизнь очень многим людям. А ведь он мог этого и не делать. После случая с Лаконией Дёниц отдал приказ командирам своих подводных лодок, запрещающий подобные операции. Гитлер настаивал на более решительных действиях. Дёниц протестовал против участия подводников в спасательных операциях. Тем не менее, он активно противостоял исходящим от Гитлера идеям о расстреле уцелевших моряков. Дёниц был категорически против и говорил, что этого ни в коем случае нельзя допустить. Подводники не могут участвовать в подобных мероприятиях. Это навсегда погубит их репутацию. Нельзя сохранить на должном уровне боевой дух элитных частей, если отдать им приказ расстреливать в воде беззащитных людей. Дёниц стал главнокомандующим германским флотом и теперь находился в составе Верховного командования. Он по-прежнему руководил подводным флотом, но находился уже на удалении от его ежедневных операций. Был утрачен постоянный контакт с подчиненными. Дёниц доверил разработку и выпуск своей новой лодки 21 серии рейхсминистру вооружений Альберту Шпееру. До тех пор, пока они не начали поступать на вооружение, экипажам приходилось выходить в море на устаревших лодках и противостоять наступлению союзников. В 1944 году мы действовали против врага теми же средствами, что и в 1940 году. Нас готовили, воспитывая ощущение германского превосходства. Мы были готовы отдать свою жизнь точно так же, как это делали японские камикадзе. По сути дела, мы делали то же самое, только другими способами. Мы были готовы отдать свои жизни за фюрера и Родину. Да, мы были к этому готовы. Мы постоянно находились на грани самоубийства. Мы выходили в море в течение последних лет войны, занимаясь именно этим. Выиграть эту войну мы уже все равно не могли. Мы ее уже проиграли. Но мы не могли сказать об этом своим экипажам. Мы не могли сказать об этом даже себе. Нам приходилось делать то же самое, выполнять то, чему нас научили. Идти на самоубийство. И большинство справилось с поставленной задачей. К счастью, мне повезло. Я сумел привести своих людей домой. Я горжусь этим. Дёниц приказал подводникам продолжать активные действия, потому что таким образом они сковывали силы союзников, иначе они будут использованы против Германии. Он говорил: «Вы оттягиваете время. Вы приносите жертвы до тех пор, пока у нас не появятся лодки, с которыми мы начнем новую кампанию. С новыми силами и средствами, на совершенно новых лодках, которые смогут противостоять всем мероприятиям союзников». Новые лодки еще не были готовы, и за 3 первых месяца 1944 года Дёниц потерял 33 лодки. Было разработано устройство, которое вполне могло облегчить действие лодок 7 серии — шноркель. Но он устанавливался на лодке очень медленно. Это была труба, обеспечивающая воздухообмен. Теперь подводная лодка могла перезаряжать аккумуляторы, не всплывая на поверхность.
В 1944 году господство союзников в воздухе стало полным, и без шноркеля лодка просто не могла уцелеть. Преимущество союзников в борьбе с подводными лодками определяло весь ход военных действий. Благодаря ему появилась возможность доставить в Англию американские экспедиционные силы в составе 300 тысяч человек, а также миллионы тонн грузов, необходимые для высадки союзников во Франции. За месяц до дня Д, 6 июня 1944 года, союзники смогли провести через Атлантику 100 конвоев без потерь. Но Дёнис по-прежнему не терял надежды на успех. За несколько дней до высадки союзников в Гамбург незаметно пришла новая чудо-лодка Дёниса типа 21. Ей предстояли первые ходовые испытания. Рассказывает доктор Аксель Нестле, эксперт по 21 серии. Эта лодка стала первой в истории действительно подводной лодкой. Ей не нужно было всплывать на поверхность для зарядки аккумуляторов. Она могла находиться под водой очень долго. Началась новая эпоха в подводной войне. Эпоха настоящей подводной войны. Подводные лодки представляли собой надводные корабли, которые могли погружаться. Немцы построили лодку, которая могла находиться под водой постоянно. Главными преимуществами лодки 21 серии перед лодками 7 и 9 серий были прежде всего возможность долго находиться под водой, увеличившаяся скорость в подводном положении, увеличившаяся глубина погружения и огневая мощь. В носу располагалось 6 торпедных аппаратов. Они могли выпустить 18 торпед менее чем за 20 минут. Шноркель устанавливался сразу. Он был телескопический, как перископ. Выдвигался наружу и убирался внутрь. Лодка 21 серии была больше, развивала гораздо большую скорость, около 16-17 узлов в подводном положении. На этой скорости в течение нескольких часов она могла идти на электромоторах. Это уникальное явление по тем временам – долго оставаться под водой и развивать там невиданную ранее скорость. Союзники очень боялись, что новые лодки будут с успехом противостоять их противолодочной обороне. Они начали бомбить судоверфи, занимающиеся выпуском лодок 21 серии, располагавшихся в Гамбурге, Бремени и Данциге. Там проводилась окончательная сборка. Несмотря на причиненные разрушения, в начале 1945 года было построено 90 лодок, и Дёнис планировал возвращение в Атлантику уже в марте. Тем временем подводники продолжали выходить в море на совершенно устаревших лодках 7 и 9 серий. За последние 6 месяцев 1944 года Дёнис потерял 112 подводных лодок. Средняя продолжительность жизни на подводной лодке сократилась до 2 месяцев. И все равно они продолжали выходить в море. Сегодня трудно понять, как мы смогли сделать то, что мы делали. И мы не задавали вопросов. Мы продолжали действовать, потому что были подготовлены. Мы росли и воспитывались в специфическом обществе, где на первом месте стояло выполнение приказа, независимо от того, правильный он или нет. Потери в море росли. Когда сам находишься в походе, ты очень хорошо это замечаешь. Можешь слышать их последние радиограммы. Существовало правило — послать радиограмму, если была такая возможность. Когда мы возвращались в порт, то обнаруживали пустые бункера. Становилось ясно, что потери превышают все разумные пределы. Но мы старались об этом не думать. Было очевидно, что нас посылают умирать в море. Дёнис не преувеличивал, когда говорил о фанатичном стремлении погибнуть. Вы только подумайте, фанатичное стремление погибнуть. Эти молодые люди прекрасно все понимали. Они знали, что шансов у них немного. И тем не менее, они были готовы погибнуть. На флоте считали, что служба Отечеству превыше всего, независимо от того, кто находится у власти, национал-социалисты или любая другая партия.
На борту подводной лодки практически не было никакой политической жизни. Конечно, попадались экземпляры, которых можно было назвать убежденными нацистами. Остальные члены экипажа знали, что можно говорить, когда находишься рядом с ними, а что нельзя. Никакой политизации подводников не существовало. Хотя даже сегодня некоторые все еще придерживаются другого мнения. То, что они умели сражаться, то, что они стойко переносили тяжелые времена и значительные потери, заставляет считать их фанатиками. Но все мои данные, от общения с людьми до изучения оригинальных документов, ни в коей мере не подтверждают подобные предположения. В секретном подземном штабе Уинстона Черчилля в Лондоне, несмотря на ряд неопределенностей, преобладало мнение, что в основе успеха союзников находилось взаимодействие Черчилля и Рузвельта, которое не разделила даже Атлантика. Решимость доставить грузы во что бы то ни стало не покидала их на протяжении 5,5 лет, а гремучие змеи все равно будут побеждены. Успех союзной высадки в Нормандии, открытие Западного фронта в Европе, наступление на Германию — все это стало возможным благодаря тому, что подводные лодки Дёница потерпели поражение в Атлантике. Он так и не смог перерезать линии снабжения между Британией и Северной Америкой. В марте 1945 года планом Дёница, касающимся нового наступления в Атлантике с участием лодок 21 серии, было уже не суждено сбыться. Советская армия захватила Данциг, западные союзники форсировали Рейн. На Бремен и Гамбург были обрушены массированные бомбовые удары. В конце апреля 1945 года, после того, как Гитлер покончил жизнь самоубийством, Дёниц стал главой государства и начал вести переговоры о безоговорочной капитуляции Германии. 4 мая он выпустил специальное обращение к своим подводникам. Вы складываете оружие непобежденными после героической неравной битвы. Продолжение борьбы не имеет смысла. Это является истинным показателем боевого духа подводников. Вплоть до последнего дня войны, до мая 1945 года, в море находились 43 подводных лодки. Они были готовы атаковать любую цель. Экипажи были потрясены, услышав приказ Дёница. Некоторые решили, что это провокация союзников. Но большинство подчинилось и капитулировало. Несколько лодок находились у побережья Америки и пришли в Мэйн, штат Нью-Джерси. Остальные отправились к Британским островам. Всего в ходе Второй мировой войны в Германии было построено более 1150 подводных лодок. К концу войны почти 800 было потоплено или повреждено. Экипажи подводных лодок в последний раз сходили на берег. Их действия по-прежнему отличала железная дисциплина. Рассказывает адмирал сэр Руфус Маккензи. Большинство лодок было отведено в бухты Северной Ирландии и на юго-запад Шотландии. В Ирландии, в Лисахеде, на якоре стояло 45 или 55 лодок. В ряд по 5 или 6 штук. Основная работа по уходу за ними была поручена их бывшим экипажам. Каждое утро, отправляясь к причалу, они громко пели. Они пели, возвращаясь назад в казармы. Они по-прежнему относились к лодкам как к своим собственным, гордились ими и хотели, чтобы они содержались в образцовом состоянии. Правительства стран-союзниц Америки, Соединенного Королевства и Советского Союза договорились о том, что заберут себе по 6 лодок. Остальные будут затоплены в Северной Атлантике. Основной причиной такого решения стала идея о том, что эти лодки ни в коем случае не должны использоваться в качестве наступательного оружия ни одной страной. В ходе операции «Глухой иллюминатор» Королевский флот и военно-воздушные силы
Использовали остатки некогда Великого флота в качестве мишеней. Так железным гробам Дёница настал конец. Сам Дёниц предстал перед Нюрнбергским военным трибуналом и был заключен в тюрьму Шпандау на 10 лет. Он отбыл весь срок и был освобожден в 1956 году. Он скончался накануне Рождества 1980 года. Правительство Федеративной Республики Германии отказалось проводить официальную церемонию похорон. Он похоронен рядом со своей женой и двумя сыновьями, которые погибли в море во Второй мировой войне на деревенском кладбище неподалеку от Гамбурга. А что же те, кто так преданно служил своему гросс-адмиралу? Подводники действовали с такой верой и целеустремленностью и вложили столько сил в кампанию, которая требовала невероятной отдачи физических сил, воли и боевого духа. Они понесли просто огромные потери. 32 тысячи из 40 погибли или попали в плен. Больший процент погибших был только среди японских камикадзе на Тихом океане в конце Второй мировой войны. И они могли сражаться вплоть до самого последнего дня. Оказалось, что они защищали режим, который создал Аушвиц и Бухенвальд. Это тяжесть, которую бывшие немецкие подводники несут по сей день. Последний из железных гробов завершил свое долгое морское путешествие. По иронии судьбы, местом его стоянки стал Ливерпуль, город, где было организовано поражение немецких подводных лодок. Эта лодка выставлена для осмотра. Она не является военным трофеем. Это напоминание новым поколениям о той угрозе, которую представляли собой немецкие подводные лодки. Она является свидетельством храбрости и самопожертвования тысяч союзников, чьи усилия привели к решающему и так необходимому поражению вражеских подводных лодок.